Привет, дорогие подписчики и зрители! Сегодня осмотрим полную сборку ГП-25. Это 40-мм подствольный гранатомет. Вы видите на видео то, что я буду использовать для его чистки и для смазки. Начнем с того, что сам гранатомет. Вот он. К нему входит в комплект банник и амортизатор, который цепляется сзади на приклад. Пока его отложим в стороночку. Здесь в углу вы видите выстрелы для гранатомета. Это ВОХ 25, которыми заряжается гранатомет. Тут для чистки будем использовать. Используется шомпол из АК, потом пенал из АК. Для чистки ствола используется такой банник, который идет в комплекте с гранатометом. Тут видно, что с одной стороны написано АКМ, с другой стороны АК-74. В зависимости от шомпола вы можете его накрутить или на шомпол АК-74 или на шомпол АКМ. Вот. Так, это мы его накрутили, банничек. Сейчас отложим в сторонку, пока он нам не нужен будет. Такие вот палочки для чистки ушей, да, они предназначены. И ватные тампоны. Тоже пока это все отложим в сторонку. Начнем с того, что мы разберем сам гранатомет. Так, первое, что мы сделаем. Вот, гранатомет сам. Я его буду чистить. Это чистка не после выстрелов, я его после выстрела сразу почистил, а это чистка, технический осмотр, техническая чистка, которая проводится раз в неделю. Начнем с разборки. Есть полная разборка, есть частичная разборка. Для чистки достаточно частичной разборки, но в этом видео я покажу полную разборку гранатомета, поэтому начнем с частичной разборки, не полной. Как это делается? Берется гранатомет двумя руками. Левой рукой берется за ствол с кронштейном. И вот здесь вот есть такой замыкатель. Нажимаем на замыкатель и поворачиваем. Отделяя от ствола с кронштейном ударно-спусковой механизм. Отсоединили. Дальше есть такая вот чека. Ее надо поднять и, соответственно, вытянуть. Тут пишут, что это можно сделать руками, но не знаю, мне руками не получалось. Поэтому воспользуемся пеналом от автомата Калашникова. Здесь есть такая отверточка. Этой отверточкой поддеваем чеку. Поддеваем чеку. Блять. Так, вот с помощью отверточки мы отсоединяем чеку. Вытягиваем ось корпуса и переводчик. Его поднимаем вверх, чтобы было его легче вытянуть. Отсоединяем казенник от ударно-спускового механизма. Вот. Это у нас частичная разборка. Мы на этом не остановимся, мы будем делать полную разборку. Так, пока все части отложим в сторонку, те, которые мы не будем разбирать и нам пока не пригодятся. А сами продолжим разборку ствола с кронштейном. Так, теперь отделим рычаг фиксатора. Что для этого надо? Есть вот такая вот в пенале Калашникова выколотка. Этой выколоткой мы выталкиваем через кронштейн ось рычага фиксатора. То есть вот так вот ее. Вот сама ось. Все, вытолкнули. И теперь вытягиваем сам фиксатор. Его снизу подталкиваем. Вот он. Вот. То есть ее поворачиваем выкладкой и вытягиваем. Это сам фиксатор. Вот мы его вытянули. Это фиксатор. Его... Нет, сначала. То есть получается ось рычага фиксатора.
рычаг фиксатора и сам фиксатор. Выдавливаем ось, вытягиваем рычаг фиксатора и сам фиксатор. Для чего рычаг и фиксатор? Да? Рычаг, чтобы фиксировать гранату, когда вставлен казенник, когда вот часть, да, там вставлена и повернута, тогда этот фиксатор дает возможность засунуть гранату. Так, тоже эти запчасти отложим в сторонку, чтобы они нам не мешали пока. Рекомендую их раскладывать где-то на ветоши в такой последовательности, в которой вы их разбирали, чтобы потом не путать. Сейчас с помощью пенала будем производить снятие прицела. Тут, видите, на пенале есть такие вырезы, да? И, соответственно, на прицеле туда они встают. Что у нас получается? Вот так вот. Вот если присоединить пенал, он четко и ровненько встает. Нажимаем на стопор прицела до упора. Соответственно, ставим пенал на втулку для прицела. И нажимаем на него и проворачиваем. Проворачиваем. И что у нас получается? Вот. Оп. Это маятник снимаем. Маятник надо отщелкнуть. Вот маятник. Сама втулочка. Так, теперь, как их показывать, пружина. И сам прицел. Вот этот вот. И прицел. Теперь пройдемся по запчастям, по названиям этих запчастей, которые мы сняли, и тоже их отложим в сторонку. Это отвес. Сам прицел. Втулка отвеса. Втулка стопора. Пружина прицела. Вот это вот такая маленькая пружинка стопора. Сам стопор. Хотя в инструкции не указано, да, полной разборки, что надо еще снимать. Вернее, там не надо это снимать, а мы снимем. Вот этот фиксатор, с помощью которого фиксируется гранатомет на стволе. Нажимаем и вот так вот ее вытягиваем. Фиксатор. И с другой стороны вытягиваем кнопку. Аккуратненько, здесь такая пружинка маленькая. Не перепутайте ее. Вот. Больше здесь нечего снять. Все остальное или запрессовано, или уже не снимается. Эти все запчасти откладываем в сторонку. Вот они. Все, продолжаем. Для ударно-спускового механизма мы будем использовать из пенала отвертку. Что мы делаем? Мы вот вставляем так вот отвертку. Здесь вот внизу есть такое отверстие. Вставляем отвертку и нажимаем. Вот здесь вот есть такой фиксатор. Если он поднят, он не дает вот этой штуке вниз сдвинуться. Мы чуть-чуть нажимаем курок, он опускается и у нас спокойно сдвигается вниз. Потом нажимаем. Все, видите, у нас вышла вот эта штука. Сюда. Теперь придерживаем саму пружину, чтобы она не вылетела. Нажимаем. Выдавливаем его дальше. Вот. Все, мы вытянули фиксатор этот. И дальше частично вытягиваем курок с бойком.
Вот. Это сам спусковой механизм. Вот так вот все. По чуть-чуть вытягиваем. Здесь еще, вот здесь еще есть пружина. И здесь боевая пружина. Вот. Боевая пружина. Обычная пружина. И вот боевая пружина. Вот это вот разобранный вот данный спусковой механизм. Еще можно попробовать ручку отсоединить. Не знаю, стоит ли это делать или не стоит. Напишите в комментариях. Если стоит, то я попробую ее отсоединить. Теперь пройдемся по названию запчастей. Запчасти откладываем в сторонку. Ось курка. Боевая пружина. Вот это вот гнеток. Вот это вот курок с ударником. Вот. Вот это вот ударник, вот это вот курок. Спуск с тягой. Вот это вот толкатель. И пружина спуска. Так вот, все запчасти выложены на ветошь. Тут для чистки еще используем ёршик из пенала. Все вот эти запчасти надо почистить аккуратненько. Как я это делаю? Беру ваточку, смачиваю ее в масле. И начинаю так вот все прочищать. Чистим до той степени, пока не остается грязных разводов. Это заодно и смазываем, и чистка. Так, я пока буду чистить запчасти. И потом уже буду показывать обратную сборку этого гранатомета. Все, смотрим, остаемся на канале и ждем продолжения, обратную сборку. Так, забыл добавить. Разобрал полностью все запчасти, что не снялось. Вот здесь вот этот фиксатор, его не смог снять. Здесь запрессовано. И вот здесь вот запрессовано, не смог снять. А все вот такие вот места, там где я не смог снять и там где есть грязь, я чищу с помощью вот таких вот палочек, вычищаю их. Продолжаем. Так, обратная сборка. Здесь и вот в это отверстие с помощью палочки наносим смазку. Вот так вот. И в отверстие тоже. Вот так вот. И здесь то же самое. Все нанесли. Отверстие под пружинку. Его смазываем. Все вставляем на место. Вот так вот. Нажимаем и, соответственно, эту втулочку ставим на место. С помощью отверточки. Кнопочку фиксатора установили на место. Теперь она нажимается хорошо. Поставили мы фиксатор для гранатомета. Он с помощью него фиксируется. Протираем лишнюю смазочку. Так, вот собираем прицел. Ставим его на место, предварительно вот тут вот смазав. Я лью масло побольше, поскольку сейчас зима, холода. Вот эту вот мушку отгибаем, он садится более плотно. Все, сел. Дальше ставим пружину. Идет механизма.
пока отложу. Сюда тоже пружинка. Я их, все эти запчасти хорошо смазываю, так как зима. Зимой смазки мало не бывает. Обильная смазка. И потом на следующий день протираю насухо. Пока собираем последовательности. Так вот. Нажимаем на пенал. Соответственно, сверху тоже на вот этот фиксатор нажимаем. И доворачиваем его. Все. Все становится на место. Вот. Собрали прицельное приспособление. Дальше будем собирать этот фиксатор. Предварительно все смазав. Вставляем боком и потом поворачиваем. Ставили. Теперь вот этой отверточкой поворачиваем. Обратите внимание, вот этой толстой штучкой вставляем туда. Оставляем с другой стороны выколку, да. Вот там есть такой язычочек. Если его будет видно, он такой плавает. И поднимаем выколкой этот язычочек. Обратно вставляем фиксатор. Оп. Все. И туда его так вдавливаем, чтобы этот язычочек сверху лег. Вот. Это мы вставили на место фиксатора. Вот. Один и второй. Это мы откладываем в стороночку. И будем собирать спусковой механизм. Начнем с того, что ставим эту пружинку. Вот. Попали сюда. Боевую пружину оставляем. И дальше придется помучиться, чтобы вставить вот эту вот оську на свое место. Вот установил этот штырек на место. Продолжаем сборку. Дальше мы собираем казенник. Так, чтобы собрать, присоединить казенник до спускового механизма, вот этот даечек надо, чтобы попал вот туда, да? Так вот его попадаем. Все, вот он попал. И теперь ставим на место. Одну. Вторую. И чеку. Чека должна сесть здесь на место. Вот, обратите внимание. Все. Сборка ГП-25 закончена. Вот инструменты, которые участвовали в этой сборке. Не забываем ставить лайки и подписываемся на канал.